Ну, здравствуйте. 24 апреля 2020 года. Час 30 минут. Да, вот начинается новый день. Говорит Руслан Бровкин, дело Влада Бахова. Походу я рассказал ментовские все эти приколы. Еще до того, как Москва не занималась темой Влада Бахова в лице Следственного комитета Бастрыкина. Еще не было ничего. Вот. Когда мы начали тему продвигать, что Влада Бахова похитили в Ютьюбе, то, соответственно, начали градом сыпаться сообщения о том, что Влад Бахов точно убит, либо погиб, либо умер. Без всяких доказательств. Таким образом, ментовская кодла из смоленского вот этого гадюшника, имеется в виду, где коррупция роится, в их смоленском комитете, либо в их местной полиции. Вот. Ну, раз они гранаты подкидывают, сказать, Роману Краснощекову и пули другим водолазам, значит, гадюшник. Короче говоря, они начали вот эти сообщения распространять оттуда, что Влад убит, погиб, в общем, чтобы его никто не искал. Вот. И они таким образом также готовились, ну, как бы помощи запрашивали, чтобы из Москвы кто-нибудь, сказать, привез им кости какие-нибудь и подкинул на болото. Ну, туда, короче, в растительный канал, в лесополосу вблизи города Демидово. То есть они хотели подготовить общественное мнение, чтобы устаканилось точно, что Влад погиб, что он убит или там. В общем, ну нет его, короче говоря. Вот. А потом, соответственно, спокойно подбросить кости и сказать: все, чики-пуки, вот видите, мы же говорили, что он там мертвый. Мы вот и нашли его. Вот такую хрень они придумали, чтобы ввести в заблуждение огромное количество российского народа и других граждан других стран. Спасибо за внимание. Ставьте лайки, кому понравилось. Подписывайтесь на наш канал. Комментируйте. И, соответственно, отписывайтесь, кому не нравится. Спасибо за внимание.